Уж сколько их упало в эту бездну, разверстую вдали. Настанет день, и я исчезну с поверхности земли. Застынет все, что пело и боролось, сияло и рвалось. И зелень глаз моих, и нежный голос, и золото волос. И будет жизнь с ее насущным хлебом, с забывчивостью дня. И будет все, как будто бы под небом и не было меня. Изменчивый, как дети, в каждой мине. И так недолго злой, любивший час, когда дрова в камине становятся золой. Виолончель и кавалькады в чаще. И колокол в селе. Меня, такой живой и настоящий, на ласковой земле. К вам всем, что мне ни в чем не знавшие меры, чужие и свои, я обращаюсь с требованием веры и с просьбой о любви. И день, и ночь, и письменно, и устно, за правду да и нет, за то, что мне так часто слишком грустно. И только 20 лет. За то, что мне прямая неизбежность прощения обид. За всю мою безудержную нежность и слишком строгий вид. За быстроту стремительных событий, за правду, за игру. Послушайте, и еще меня любить за то, что я умру.